Добро пожаловать на канал Астрология Мудрости, дорогие друзья. Почему многие так недолюбливают стрельцов? Что скрывается за их яркой улыбкой, свободолюбием и искренностью, что порой вызывает раздражение у окружающих, иногда переходящее в ненависть? В этом ролике мы разберем целых 23 причины, почему именно этот знак зодиака часто становится мишенью для критики. Но главное, вы узнаете не просто недостатки, а как их превратить в свои сильные стороны. А в конце ролика мы подготовили 18 уникальных практических шагов, которые помогут стрельцам избавиться от своих слабостей и раскрыть весь свой потенциал. Это не просто советы, это мощные техники с использованием астрологии, кармических законов, нумерологии и магии планет, которые вы сможете применять уже сегодня. Хотите узнать, как стрелец может стать настоящей звездой, вдохновляющей других, а не объектом недовольства? Тогда смотрите до конца, в финале мы раскроем главный секрет гармонии и успеха для этого знака. Итак, поехали. Причина первая – излишняя прямолинейность стрельцов. Стрельцы известны своей прямотой, иногда граничащей с грубостью. Их слова часто звучат как выстрелы, оставляя раны в сердцах окружающих. Но ведь искренность – это дар, если использовать его с мудростью. Прямолинейность стрельца раздражает тех, кто ценит тактичность и мягкость в общении. Кармический совет – осознайте, что каждое слово несет энергию. Прежде чем говорить, представьте, что ваше высказывание должно не разрушать, а созидать. Помните закон кармы, что посеешь, то и пожнешь. Если вы несете в мир добрые слова, то и сами получите ответную доброту. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: мои слова наполнены гармонией, любовью и добром. Я говорю с уважением и заботой. Визуализация, которую надо применять для этого: перед важным разговором закройте глаза и представьте, как теплый золотистый свет окружает вас. Каждый ваш вдох делает этот свет ярче, а выдох наполняет пространство вокруг любовью. Увидьте, как этот свет окутывает собеседника, смягчая ваши слова и создавая взаимопонимание. Ритуал на избавление от резкости в общении. Возьмите листок бумаги и напишите на нем свои самые резкие высказывания, которые, как вы считаете, могли ранить других. Зажгите голубую свечу, символ гармонии, в среду, день Меркурия, планеты общения. Прочитайте текст на бумаге вслух, а затем скажите: «Я отпускаю свои ошибки. Пусть мои слова отныне несут свет и добро». Сожгите бумагу в пламени свечи, представляя, как все негативное превращается в легкий дым, уносимый ветром. Причина вторая – стремление стрельцов к независимости. Для стрельцов свобода – это воздух, без которого они не могут дышать. Но иногда их желание быть свободными от обязательств воспринимается как безразличие к близким. Это может вызывать обиды и ощущение, что стрелец не ценит тех, кто рядом. Кармический совет: научитесь видеть свободу не как отказ от обязательств, а как возможность делиться ею с другими. Свобода обретает смысл только тогда, когда гармонирует с привязанностью. Закон равновесия говорит: давая свободу другим, ты обретешь ее для себя. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я свободен и открыт миру, но мои близкие всегда чувствуют мою любовь и поддержку. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, как вы стоите на широкой поляне, окруженной деревьями. Ваши руки протянуты навстречу ветру, символизирующему свободу. В то же время из вашей груди исходит теплый свет, достигающий каждого из ваших близких, даря им ощущение вашей заботы. Ритуал для баланса свободы и привязанности: возьмите две нити, одну синюю, символ свободы, и одну красную, символ любви. Завяжите их вместе узлом, представляя, как они соединяются в гармонии. В пятницу, день Венеры, носите этот узел с собой, чтобы он напоминал вам о важности баланса между свободой и привязанностью. Причина третья – поверхностность стрельцов. Стрельцы известны своим увлечением новыми идеями и проектами. Но их энтузиазм часто угасает так же быстро, как и возникает, что приводит к незавершенности и создает ощущение легкомысленности. Это раздражает тех, кто ценит последовательность и надежность. Кармический совет: примите закон кармы, который гласит: только завершенные дела приносят истинное удовлетворение. Начатое, но незавершенное создает энергетический дисбаланс. Учитесь быть верными своим целям, даже если путь кажется трудным.
Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я довожу до конца все, что начинаю, и черпаю радость в каждом завершенном деле. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте перед собой длинную дорожку, ведущую к светящемуся маяку. Каждый шаг по этой дорожке – завершение одного дела. В конце пути вы чувствуете гордость и удовлетворение, стоя на пороге маяка, который излучает свет вашей целеустремленности. Ритуал для завершения начатого дела: напишите список незавершенных дел. Зажгите белую свечу, символ чистоты и обновления. Воскресенье, день солнца, планета успеха. Каждое утро выделяйте 5 минут, чтобы прочитать этот список и выбрать одно дело, которое вы закончите сегодня. После завершения каждого пункта благодарите Вселенную за поддержку. Через мгновение продолжим, а пока я хотел бы предложить вам посетить бесплатный двухдневный вебинар-мастер-класс по тайнам практической астрологии, который проводит известный астролог с 15-летним опытом работы. Ссылка на вебинар есть в описании к этому видео. Итак, продолжим погружение в изучение причин ненависти к знаку зодиака Стрелец. Причина четвертая – излишняя идеализация. Стрельцы часто возлагают на людей и обстоятельства слишком большие надежды, из-за чего разочарования становятся неизбежными. Это может привести к недовольству и конфликтам. Кармический совет: примите реальность такой, какая она есть. Закон бытия гласит: совершенство в несовершенстве. Учитесь видеть красоту в малом и ценить уникальность каждого момента. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я принимаю людей и обстоятельства такими, какие они есть, и нахожу гармонию в настоящем. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы стоите перед зеркалом, отражающим не только вас, но и ваши ожидания. Представьте, как зеркало разрушается, а вместо него появляется чистое озеро, символизирующее принятие реальности. Ритуал на принятие реальности: возьмите стеклянный стакан с водой и напишите на листке ваши ожидания, которые привели к разочарованиям. Опустите листок в воду, представляя, как вода растворяет ваши иллюзии. Вылейте воду под дерево, мысленно благодарите природу за освобождение от ненужных ожиданий. Причина пятая – чрезмерная любовь стрельцов к риску. Авантюризм стрельца, его желание постоянно искать новые вызовы и рисковать ради азарта часто пугают окружающих. Особенно тех, кто ценит стабильность и безопасность. Кармический совет: риск может быть полезным, если он обдуман. Закон мудрости гласит: смелость без рассудительности превращается в хаос. Учитесь видеть грань между азартом и безрассудством. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я принимаю обдуманные решения, мои риски всегда обоснованы и ведут к благополучию. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя на краю обрыва. Перед вами глубокая пропасть, но рядом мост. Увидьте, как вы уверенно ступаете по мосту, проверяя его прочность. Этот мост – ваша осознанность, которая ведет к успеху. Ритуал для осознанности в рисках: возьмите карту, можно любую игровую, и напишите на ней слово «осознанность». Держите эту карту в кошельке как талисман, напоминающий о важности обдуманных решений. Перед каждым важным шагом зажигайте желтую свечу, символ процветания, в четверг, день Юпитера, чтобы получить поддержку планеты удачи. Причина шестая – постоянная потребность стрельцов в движении. Неугомонность стрельцов, их желание постоянно быть в пути, искать новые горизонты иногда воспринимается как отказ от ответственности. Люди рядом чувствуют, что стрелец может легко уйти, оставив все позади. Кармический совет: ставьте перед собой не только дальние цели, но и краткосрочные задачи, которые укрепляют ваши связи с настоящим. Закон кармы гласит: только тот, кто ценит момент, строит будущее. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я нахожу баланс между движением вперед и осознанностью настоящего момента. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя на дороге, ведущей к горизонту. Остановитесь, обернитесь и увидьте, как за вами раскрывается сад, полный цветов. Это символ благодарности за то, что вы оставляете позади. Ритуал для укрепления связи с настоящим: найдите камень или ракушку во время прогулки. Положите его на свой рабочий стол или в спальню как символ заземления. Каждое утро берите его в руки и говорите: я здесь и сейчас. Мое настоящее, моя сила.
Причина 7. Чрезмерная оптимистичность стрельцов. Стрельцы известны своим оптимизмом, который вдохновляет, но порой раздражает окружающих. Их позитивность может восприниматься как поверхностное отношение к проблемам, особенно в сложных или кризисных ситуациях. Люди чувствуют, что их тревоги и переживания недооцениваются. Кармический совет: научитесь воспринимать проблемы других с эмпатией. Оптимизм важен, но гармония достигается тогда, когда вы способны не только мотивировать, но и быть поддержкой в трудный момент. Юпитер, ваша планета, учит расширению сознания. Включайте сюда и способность понимать чужую боль. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я принимаю эмоции других людей с уважением и вниманием. Моя энергия приносит им поддержку и тепло. Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте, как вокруг вас разливается мягкий золотистый свет. С каждым вдохом он становится теплее и мягче. Представьте человека, которому вы хотите помочь, и направьте этот свет к его сердцу, мысленно говоря: «Я с тобой, ты не один». Ритуал на избавление от источника этой причины. Проведите ритуал на эмпатию в четверг, день Юпитера. Вам понадобится синяя свеча и небольшой сосуд с водой. Зажгите свечу, поместите перед ней сосуд и произнесите: «Пусть моя мудрость растет, оптимизм к добру ведет. Я вижу боль, я чувствую свет, в гармонии с миром я найду ответ». После ритуала вылейте воду под дерево или растение, представляя, как ваши энергии наполняют мир балансом. Причина 8. Беспечность стрельцов. Стрельцы склонны жить сегодняшним днем, упуская из виду важность долгосрочных обязательств. Это может раздражать тех, кто считает планирование и ответственность необходимыми чертами. Кармический совет: развивайте чувство ответственности. Кармический закон гласит: каждое действие имеет последствия. Начните с малого, ставьте себе цели на день и следите за их выполнением. В этом поможет лунный цикл, особенно новолуния, которые идеально подходят для закладывания основ дисциплины. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я принимаю ответственность за свои действия и создаю гармонию в своей жизни. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы стоите у подножия высокой горы. Вы видите тропинку, ведущую к вершине, где светит яркий свет. Каждый шаг по этой тропинке – это выполненное обязательство. Представьте, как вы поднимаетесь все выше, чувствуя гордость и удовлетворение. Ритуал на избавление от источника этой причины. Проведите ритуал в новолуние. Возьмите белый лист бумаги и напишите на нем 3 цели, которые вы хотите достичь в ближайший месяц. Зажгите зеленую свечу, держа лист в руках, и скажите: я строю свою жизнь с уверенностью, мои цели ясны, мой путь светел. Храните лист там, где вы его будете видеть каждый день. Причина 9. Резкость стрельцов в спорах. Стрельцы часто слишком эмоциональны в своих дебатах. Они могут не заметить, как переходят границы, заставляя собеседника чувствовать себя уязвимым или подавленным. Кармический совет: практикуйте осознанность в спорах. Помните, что истина проявляется через взаимное уважение. Марс в аспекте с Венерой напоминает, что мягкость и сила должны быть сбалансированы. Учитесь слушать и находить общие точки соприкосновения. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: моя энергия слова приносит мир и взаимопонимание. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что ваш голос – это поток воды, мягкий, но уверенный. Он течет, не разрушая, а наполняя все вокруг. Вы видите своего собеседника, окутанного этой водой, и ощущаете, как напряжение растворяется, уступая место согласию. Ритуал на избавление от источника этой причины. Проведите ритуал в среду, день Меркурия. Зажгите голубую свечу, возьмите щепотку соли, представляя, как она впитывает вашу напряженность. Скажите: слово мое мягко, разум чист, резкость уходит, мир мой лучист. Соль выбросьте в проточную воду. Причина 10. Постоянное стремление стрельцов к новизне. Любовь стрельцов к новым впечатлениям делает их жизни яркими, но в глазах других людей это может выглядеть как недостаток стабильности или привязанности. Близкие могут чувствовать себя покинутыми. Кармический совет: найдите баланс между поиском новизны и ценностью стабильности. Закон Вселенной учит:
Новое приходит только тогда, когда старое завершено с благодарностью. Сфокусируйтесь на благодарности за то, что у вас уже есть. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я нахожу радость в настоящем и ценю стабильность в своей жизни. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы стоите на берегу океана. Каждая волна – это новое впечатление, но вы чувствуете под ногами надежную землю. Вы понимаете, что новое приходит и уходит, но ваша основа всегда с вами. Ритуал на избавление от источника этой причины. В пятницу вечером напишите на листке бумаги 3 вещи, за которые вы благодарны в своей жизни. Зажгите свечу розового цвета, скажите: я ценю стабильность и принимаю новизну, моя жизнь в гармонии. Листок сохраните как напоминание. Причина 11. Склонность стрельцов к преувеличению. Стрельцы любят рассказывать истории, но иногда их стремление сделать рассказ ярче превращается в гиперболизацию. Это может раздражать, если воспринимается как обман или стремление к драматизации. Кармический совет: карма учит, что истина всегда важнее красоты. Практикуйте честность, даже если правда кажется скучной. Юпитер в соединении с Сатурном помогает уравновесить правду и выразительность. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: моя правда сильна и прекрасна. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы держите в руках зеркало, в котором отражается ваша истина. Это зеркало сияет мягким светом, показывая вам и окружающим вашу искренность. Ритуал на избавление от источника этой причины: зажгите белую свечу в воскресенье, день солнца. Визуализируйте, как свеча очищает вашу речь и мысли. Произнесите: истина моя ясна, слова мои чисты, пусть каждый мой рассказ несет свет доброты. Оставьте свечу догореть. Причина 12. Непостоянство стрельцов. Стрельцы легко увлекаются новыми проектами, но часто теряют к ним интерес, не доводя до конца. Это вызывает недовольство у тех, кто зависит от их обязательств. Кармический совет, кармический закон гласит: энергия завершается там, где создана форма. Научитесь завершать начатое, ведь незаконченные дела блокируют ваш поток энергии. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я легко завершаю начатое и двигаюсь к своим целям. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что перед вами сад, и каждое незавершенное дело – это цветок, который ждет вашего ухода. Вы начинаете поливать эти цветы, и они начинают цвести, наполняя сад яркими красками. Ритуал на избавление от источника этой причины: в новолуние напишите список незаконченных дел. Зажгите свечу зеленого цвета, скажите: я завершаю начатое, открывая новые пути. После ритуала начните выполнять дела из списка, начиная с самого простого. Причина 13. Нетерпеливость стрельцов. Стрельцы славятся своей энергичностью и жаждой действий, но их нетерпеливость часто становится камнем преткновения в отношениях и карьере. Они хотят получить результат здесь и сейчас, забывая, что великие дела требуют времени. Это может вызывать раздражение у окружающих, которым нужно больше времени на обдумывание и принятие решений. Кармический совет: помните, что терпение – это ключ к внутреннему спокойствию и успеху. Кармический закон, семя и плод напоминает, что каждое действие требует времени, чтобы созреть. Работайте над развитием внутренней устойчивости через осознание того, что Вселенная всегда действует в свое время. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я принимаю естественный ритм жизни и доверяю времени. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя в саду, где вы сажаете семя. Наблюдайте, как оно медленно прорастает, превращаясь в цветущее дерево. Почувствуйте благодарность за процесс роста. Ритуал на терпение: в воскресенье, в день солнца, зажгите золотую свечу. Напишите на листе бумаги свои цели и сложите его в 4. Держа лист в руках, произнесите: я доверяю времени. Пусть мое семя растет и приносит плоды в нужный момент. Храните лист до исполнения задуманного. Причина 14. Любовь стрельцов к философии, которая порой кажется пустословием. Стрельцы – мыслители и философы, но иногда их увлеченность идеями превращается в абстрактные рассуждения, далекие от реальности. Окружающие могут чувствовать раздражение, так как их слова кажутся лишенными практической пользы. Кармический совет: следуйте закону, цели и действий.
Напоминайте себе, что философия должна служить людям, а не только вашему интеллекту. Превращайте свои идеи в конкретные шаги, чтобы помогать окружающим. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Моя мудрость приносит пользу миру». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте свои мысли как ясный поток света, который трансформируется в реальные дела. Смотрите, как этот свет помогает окружающим. Ритуал на воплощение идей. На растущей луне зажгите синюю свечу. Напишите на листе бумаги одну из своих идей, а затем добавьте конкретный шаг для ее реализации. Прочитайте вслух: «Я превращаю свои мысли в реальность». Лист сохраните и выполните первый шаг в течение недели. Причина 15. Стремление стрельцов к приключениям, создающее хаос в жизни близких. Стрельцы постоянно ищут новых эмоций и приключений, но их порыв к свободе может вызывать хаос и чувство заброшенности у родных. Им бывает сложно остановиться и найти баланс между личной жизнью и своими стремлениями. Кармический совет: применяйте закон, баланс и гармония. Учитесь уважать не только свою свободу, но и потребности близких. Настройте свою энергию так, чтобы ваши приключения вдохновляли, а не разрушали. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Моя свобода и забота о близких находятся в гармонии». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя большим кораблем, который исследует океаны, но всегда возвращается в безопасную гавань, где его ждут. Почувствуйте радость от равновесия между путешествиями и домом. Ритуал на гармонию в отношениях. На закате зажгите 2 свечи: одну белую – символ стабильности, другую оранжевую – символ радости приключений. Между ними поставьте кристалл аметиста. Скажите: «Я нахожу гармонию между исследованием и домом». Дайте свечам догореть. Причина 16. Игнорирование стрельцами мелочей. Стрельцы склонны к глобальному мышлению, что делает их прекрасными стратегами, но эта же черта мешает замечать детали. Это вызывает раздражение у окружающих, которые ценят внимание к мелочам. Кармический совет: закон детали создают целое напоминает, что великие дела состоят из маленьких шагов. Обращая внимание на детали, вы улучшаете общее качество жизни. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я вижу красоту и важность в каждой мелочи». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте сложный узор мозаики. Наблюдайте, как каждая маленькая часть соединяется, создавая прекрасное целое. Почувствуйте удовлетворение от внимания к мелочам. Ритуал на внимание к деталям. В полнолуние зажгите белую свечу. Возьмите чашу с водой и добавьте несколько лепестков цветов. Смотрите на воду, представляя, как каждая деталь вашей жизни становится ясной и упорядоченной. Причина 17. Самоуверенность стрельцов. Стрельцы порой бывают настолько уверены в своей правоте, что не оставляют места для мнений других. Это вызывает конфликты и непонимание. Кармический совет: закон смирения и уважения учит, что каждая душа уникальна. Учитесь слушать и принимать чужие взгляды, даже если они кажутся вам ошибочными. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я с уважением отношусь к мнению каждого». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы стоите в кругу людей. Выслушиваете каждого, а ваши сердца соединяются светом, символизируя взаимное уважение. Ритуал на смирение. На убывающей луне зажгите фиолетовую свечу. Напишите на бумаге ситуации, где вы проявляли излишнюю самоуверенность. Скажите: «Я принимаю смирение и открываюсь новым точкам зрения». Сожгите листок, представляя, как уходят ваши старые привычки. Причина 18. Склонность стрельцов к спонтанности. Стрельцы любят действовать по вдохновению, но их спонтанность часто воспринимается как отсутствие планирования. Это создает трудности для тех, кто ценит порядок. Кармический совет: закон, порядок создает гармонию, напоминает, что спонтанность и планирование могут сосуществовать. Создайте пространство для импровизации, но уважайте обязательства. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я с легкостью совмещаю спонтанность и порядок». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте книгу, где каждая страница – ваш день. На одних страницах написаны планы, а другие остаются пустыми для творчества. Почувствуйте, как это приносит гармонию.
Ритуал на баланс. В субботу, день Сатурна, зажгите серую свечу. Напишите план на следующую неделю, оставив 2 дня без задач. Скажите: я нахожу баланс между порядком и свободой. Причина 19. Излишняя свобода стрельцов в выражении эмоций. Стрельцы часто открыто выражают свои чувства, что может казаться другим слишком бурным, неуместным или даже навязчивым. Им трудно сдерживать эмоции, будь то радость, гнев или печаль. Окружающие воспринимают это как незрелость или неуважение к чужим границам. Излишняя эмоциональность может вызвать конфликты, особенно в ситуациях, где требуется сдержанность. Кармический совет. Энергия эмоций – это подарок, но ее нужно учиться направлять. Древние законы гласят: контроль над собой – ключ к свободе духа. Практикуйте осознанное управление эмоциями, чтобы избежать перепадов настроения и негативного влияния на других. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: мои эмоции под моим контролем. Я выражаю чувства с уважением к себе и окружающим. Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте яркий водопад, символизирующий ваш эмоциональный поток. Смотрите, как он становится спокойным, мягким, словно прозрачный ручей. Почувствуйте, как каждая эмоция проходит через этот поток, очищаясь и становясь ясной и гармоничной. Ритуал на избавление от источника этой причины. Для управления эмоциями проведите ритуал с водой. Налейте чистую воду в прозрачный сосуд, зажгите белую свечу и трижды повторите: пусть вода успокоит мой разум, очистит мои чувства и приведет их к равновесию. После этого медленно выпейте воду, представляя, как она наполняет вас спокойствием и ясностью. Причина 20. Гордость стрельцов. Стрельцы могут быть гордыми до самоуверенности. Их природный оптимизм и чувство собственного достоинства иногда превращаются в высокомерие, что отталкивает окружающих. Люди могут чувствовать себя недооцененными или неравными рядом с таким стрельцом. Кармический совет. Смирение – основа духовного роста. Законы кармы гласят: уважение к другим открывает врата к твоей истинной силе. Помните, что признание ценности окружающих – это не слабость, а сила. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я признаю ценность каждого человека. Смирение наполняет мою душу светом. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя на вершине горы, где открывается величественный вид на мир. Почувствуйте, как гора помогает вам понять, что каждый камень и каждая тропинка важны. Ощутите благодарность к миру и людям, которые окружают вас. Ритуал на избавление от источника этой причины. На рассвете зажгите синюю свечу, цвет духовного понимания. Положите перед собой зеркало и скажите: гордыня исчезает, смирение наполняет. Я становлюсь ближе к миру. После этого внимательно смотрите в зеркало и найдите в своем отражении черты, которые наполняют вас гордостью и благодарностью. Причина 21. Склонность стрельцов игнорировать традиции. Стрельцы любят нарушать устои, игнорировать традиции и идти своим путем. Это может раздражать тех, кто ценит порядок и стабильность. Они могут казаться бунтарями, которые не признают важность семейных или общественных ритуалов. Кармический совет. Знание и уважение традиций помогает выстроить связь с предками и корнями. Карма учит: традиции – это нити, связывающие нас с прошлым и ведущие в будущее. Стремление к новизне можно соединить с мудростью прошлого. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я уважаю традиции и мудрость прошлого. Я нахожу баланс между новаторством и наследием. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте дерево с глубокими корнями и широкими ветвями. Корни – это традиции, питающие вас знаниями, а ветви – ваш личный рост и уникальность. Почувствуйте, как корни и ветви работают вместе, чтобы вы были устойчивыми и сильными. Ритуал на избавление от источника этой причины. В полнолуние найдите старинную семейную фотографию или предмет, связанный с прошлым. Зажгите свечу, лучше красную, символизирующую энергию рода, и трижды скажите: я принимаю мудрость предков, соединяю ее с настоящим и строю будущее. Причина 22. Беззаботность стрельцов. Люди часто видят в стрельцах слишком легкое отношение к жизни. Они кажутся безответственными и несерьезными, что может раздражать тех, кто предпочитает стабильность и организованность. Кармический совет.
Беззаботность – это дар, но важно помнить, ответственность – это не бремя, а способ роста. Карма гласит, серьезность в мелочах приводит к величию в главном. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я с радостью беру ответственность за свои действия. Это укрепляет мою силу и уверенность. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя капитаном корабля в бурном море. Почувствуйте, как вы уверенно держите руль, несмотря на ветер и волны. Ощутите, что контроль над ситуацией приносит вам удовлетворение и уверенность. Ритуал на избавление от источника этой причины. В новолуние запишите на листке бумаги одну область жизни, где вы хотите стать более ответственным. Подожгите этот листок от зажженной свечи, желательно коричневой, цвет стабильности, произнося: «Я беру ответственность за это и принимаю силу для ее реализации». Причина 23. Излишняя прямолинейность стрельцов в личных вопросах. Стрельцы порой говорят слишком прямо даже в ситуациях, где требуется деликатность. Их искренность может быть воспринята как грубость, особенно в личных или эмоциональных вопросах. Кармический совет: искренность ценна, но мягкость – ее спутник. Древние законы учат тактичность – это проявление любви и уважения к другим. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я выражаю свои мысли мягко и с уважением к чувствам других. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себе мягкий шелковый платок, который укутывает ваши слова перед тем, как они достигают ушей собеседника. Почувствуйте, как каждое ваше слово становится добрым и поддерживающим. Ритуал на избавление от источника этой причины. Перед важным разговором зажгите розовую свечу, символ любви и гармонии. В руках держите розовый кварц. Произнесите: «Мои слова мягки, а моя правда светла». Носите кварц с собой как талисман. Так как же стрельцам устранить свои недостатки и причины ненависти к ним других людей? Сейчас вы узнаете пошаговые рекомендации, как улучшить свою жизнь и избавиться от этих недостатков. Итак, вот 18 практических шагов для устранения недостатков стрельцов. Шаг 1. Осознание стрельцом своих черт и принятие себя. Описание шага. Этот шаг основывается на необходимости увидеть себя такими, какие мы есть, без осуждения. Осознание своих сильных и слабых сторон помогает избавиться от иллюзий и стать ближе к истинной гармонии. Астрологически этот процесс связан с энергией Солнца, символа нашего «Я» и внутреннего света. Принятие своих черт без чувства вины или стыда – первый шаг на пути изменений. Практический совет, как нужно применять этот шаг. В течение 7 дней ведите дневник наблюдений за собой, записывайте свои реакции, эмоции и действия. В конце недели подведите итог, перечислив свои качества, которые вы видите как положительные, так и отрицательные. Проговорите: «Я принимаю себя таким, какой я есть, и готов меняться». Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я осознаю свои сильные и слабые стороны и принимаю себя полностью. Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза. Представьте яркое солнце в центре вашего тела, которое постепенно растет, освещая все вокруг. Ощутите, как этот свет проникает во все уголки вашей души, принося осознание и принятие. Специальный ритуал на усиление этого шага: на восходе солнца выйдите на природу или к окну. Зажгите золотую свечу и произнесите: «Свет истины освещает меня. Я принимаю свою природу и направляю себя к гармонии». Позвольте свече догореть. Шаг 2. Работа с энергией Юпитера. Описание шага. Юпитер – управляющая планета Стрельца, дарующая изобилие, мудрость и оптимизм. Но его чрезмерная энергия может привести к излишествам и неуправляемости. Задача этого шага – научиться использовать силу Юпитера для гармонии и роста, а не для хаоса. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Изучите, где в вашей натальной карте находится Юпитер, чтобы понять, какие сферы жизни он усиливает. Используйте планирование и умеренность, чтобы сбалансировать свои желания и ресурсы. Читайте философские или духовные книги, чтобы направить умственную энергию в познание. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я направляю энергию Юпитера в созидательное русло. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте огромный золотой купол над своей головой.
Почувствуйте, как из него на вас стекает мягкий золотой свет, наполняя вас энергией мудрости и процветания. Специальный ритуал на усиление этого шага. Каждый четверг, день Юпитера, зажигайте синюю или золотую свечу. Возьмите камень цитрин и произнесите: «Энергия Юпитера направляет меня к мудрости, гармонии и процветанию». Носите камень с собой в течение дня. Шаг 3. Укрепление связи с Землей. Описание шага. Стрельцы, увлеченные своими идеями и стремлением к свободе, часто теряют связь с реальностью. Этот шаг направлен на заземление, укрепление внутренней устойчивости и способности доводить дела до конца. Здесь поможет работа с энергией Земли, заземляющими практиками и камнями. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Ежедневно проводите несколько минут на природе, гуляйте босиком или медитируйте, сидя на земле. Включайте в свои медитации камень тигровый глаз или гематит, которые помогают обрести стабильность. Развивайте привычку фиксировать цели на день и выполнять их. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я заземлен и уверен в своих действиях». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза. Представьте себя могучим дубом, ваши ноги – это корни, которые уходят глубоко в землю. Почувствуйте, как земля наполняет вас стабильностью и силой. Специальный ритуал на усиление этого шага. В день новолуния выйдите на природу. Найдите камень, например, гальку, и подержите его в руках, произнеся: «Земля, дай мне силу быть твердым и уверенным. Я впитываю твою стабильность». Заберите камень домой и держите его на рабочем столе или носите с собой. Шаг 4. Установление стрельцами баланса между свободой и обязанностями. Описание шага. Свобода – основная ценность стрельцов, но иногда это стремление может мешать выполнению задач и ответственности. Для гармонизации важно научиться осознавать свою свободу в рамках ответственности перед собой и другими. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Разделите свои цели на две категории: личные, свобода, и обязательные, ответственность. Каждый вечер оценивайте, как вы распределяли свое время между этими категориями. Учитесь говорить «нет» лишним делам, которые не вписываются в ваши планы. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я нахожу баланс между свободой и обязательствами». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте большие весы, где на одной чаше лежит ваша свобода, а на другой – ответственность. Почувствуйте, как весы приходят в идеальное равновесие. Специальный ритуал на усиление этого шага. В субботу, день Сатурна, планеты ответственности, зажгите фиолетовую свечу. Запишите на листе бумаги свои текущие обязательства. Скажите: «Я принимаю свои обязанности как путь к свободе». Сожгите лист и развейте пепел. Шаг 5. Практика терпения. Описание шага. Стрельцы любят быстрое развитие событий, что может привести к нетерпению. Работа над терпением связана с осознанием ритмов Вселенной. Числа 3 и 7, связанные с духовным ростом и мудростью, помогают в этом процессе. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Начните медитировать по 3 минуты ежедневно, постепенно увеличивая время до 7 минут. Учитесь завершать начатые дела, даже если они кажутся скучными. Практикуйте осознанное ожидание, наблюдайте за дыханием, когда вынуждены ждать. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я с легкостью жду подходящего момента». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте песочные часы, где золотой песок медленно перетекает из одной части в другую. Почувствуйте, как этот ритм приносит вам спокойствие. Специальный ритуал на усиление этого шага. Возьмите песочные часы или изготовьте их самостоятельно. Перед началом важного дела переверните часы и скажите: «Я терпеливо жду своего времени. Вселенная приведет меня к цели». Шаг 6. Укрепление эмпатии стрельцов. Описание шага. Эмпатия позволяет лучше понимать чувства других людей, что укрепляет отношения и снижает конфликты. Этот шаг основан на работе с сердечной чакрой и розовым кварцем. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Регулярно медитируйте с розовым кварцем, держа его у сердца. Старайтесь каждый день задавать вопрос близким: «Как ты себя чувствуешь?». Практикуйте активное слушание без оценок. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я чувствую и понимаю эмоции других».
Визуализация, которую надо применять для этого: представьте розовое облако, которое наполняет вашу грудь, а затем расширяется, охватывая окружающих. Почувствуйте связь с их эмоциями. Специальный ритуал на усиление этого шага. На полнолуние зажгите розовую свечу. Положите розовый кварц на сердце и произнесите: «Свет любви соединяет меня с миром. Я принимаю и понимаю чувства других». Оставьте камень на ночь на лунном свете. Шаг 7. Контроль стрельцов над словами. Описание шага. Стрельцы обладают даром убеждения, но иногда их слова звучат слишком резко или обидно. Контроль над речью поможет наладить гармонию в общении и избегать ненужных конфликтов. Для этого важно подключить энергию планеты Меркурий, символизирующей коммуникацию и интеллект. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Ежедневно перед разговором делайте паузу в несколько секунд, чтобы обдумать свои слова. Работайте над навыками активного слушания. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Мои слова наполнены добротой и несут гармонию в этот мир». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте, что ваши слова превращаются в золотые нити, которые мягко оплетают пространство и соединяют вас с собеседником. Эти нити несут тепло, поддержку и уважение. Специальный ритуал на усиление этого шага. Для гармонизации речи: на рассвете зажгите голубую свечу и поставьте перед собой лист бумаги с написанным намерением: «Моя речь наполнена мудростью и светом». Трижды повторите эту фразу, держа в руках кусочек лазурита. После ритуала носите камень с собой в качестве амулета. Шаг 8. Развитие стрельцами осознанности. Описание шага. Осознанность – это способность жить здесь и сейчас, контролируя свои мысли и действия. Для стрельцов, склонных к спонтанным поступкам, эта практика помогает избежать импульсивности и обрести ясность. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Ежедневно выделяйте 10-15 минут на медитацию, концентрируясь на своем дыхании. Придерживайтесь техники осознанного наблюдения за своими мыслями без осуждения. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я живу осознанно и ясно понимаю свои цели». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте, что вы держите в руках лук и стрелу, символ вашего знака. Смотрите, как вы натягиваете тетиву, концентрируясь на своей цели. Почувствуйте, как вы полностью контролируете этот процесс и уверенно выпускаете стрелу, направляя ее в нужное русло. Специальный ритуал на усиление этого шага. Проведите медитацию на символ знака Стрельца. Нарисуйте стрелу на листе бумаги, зажгите фиолетовую свечу и трижды произнесите: «Я осознанно выбираю свой путь». После ритуала храните рисунок в месте, где он будет вам напоминать о вашей цели. Шаг 9. Уважение стрельцами традиций. Описание шага. Стрельцы часто устремлены к новому и могут пренебрегать традициями. Однако традиции – это важная часть энергетической связи с предками и духовным наследием. Их уважение обогащает личность и помогает обрести внутреннюю силу. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Участвуйте в семейных или национальных ритуалах, осознавая их значение. Изучайте историю своей семьи или культуры. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я уважаю мудрость традиций и нахожу в них силу для роста». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте древо рода. Оно возвышается перед вами с мощными корнями и крепкой кроной. Почувствуйте связь с его энергией, которая питает вас. Специальный ритуал на усиление этого шага. На полнолуние зажгите красную свечу и поставьте перед собой старинную семейную реликвию или фотографию. Повторите трижды: «Я принимаю мудрость прошлого и строю будущее с уважением». После ритуала поблагодарите своих предков мысленно или словами. Шаг 10. Сдерживание стрельцами своей излишней прямолинейности. Описание шага. Стрельцы склонны говорить правду в лицо, иногда забывая о такте. Научиться выражать свои мысли мягко – это путь к гармоничным отношениям и росту. Эту задачу помогает решить энергия Венеры, символизирующая любовь и мягкость. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Практикуйте языковую эмпатию, пытайтесь почувствовать, как ваши слова повлияют на собеседника. Ведите дневник, где записывайте свои мысли и анализируйте, как они звучат.
Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Моя правда выражается с мягкостью и уважением». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте свои слова в виде мягких лепестков роз, которые касаются собеседника, принося утешение и доброту. Специальный ритуал на усиление этого шага. На рассвете зажгите розовую свечу. Держите в руках кусочек розового кварца и произнесите: «Мои слова добры, а правда наполнена светом». Носите камень с собой, чтобы помнить об этом намерении. Шаг 11. Преодоление стрельцами своей гордости. Описание шага. Гордость – это сила, которая может стать слабостью, если она мешает воспринимать других. Смирение и признание равенства всех людей помогают стрельцам открыть сердце для нового опыта. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Участвуйте в благотворительных мероприятиях. Практикуйте благодарность, записывая ежедневно, за что вы благодарны. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: смирение делает меня сильнее и открывает для меня мир. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте золотую чашу, наполненную светом. Этот свет символизирует благодарность, и каждый раз, когда вы делаете что-то с уважением, чаша наполняется еще больше. Специальный ритуал на усиление этого шага. На рассвете зажгите синюю свечу и произнесите: «Гордыня исчезает, смирение освещает мой путь». После ритуала выпейте стакан воды, символизирующий очищение от гордости. Шаг 12. Работа стрельцов со своими эмоциями. Описание шага. Стрельцы часто бурно выражают эмоции, что может приводить к недоразумениям. Контроль над своими чувствами приносит им гармонию и улучшает отношения с окружающими. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Практикуйте дыхательные упражнения, чтобы успокаивать свои эмоции. Ведите дневник эмоций, анализируя их причины и проявления. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Мои эмоции под моим контролем. Я выражаю их осознанно и с уважением». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте спокойное озеро. Каждый раз, когда эмоции бурлят, представьте, как ветер стихает, а поверхность воды становится гладкой и спокойной. Специальный ритуал на усиление этого шага. Налейте воду в прозрачный сосуд, зажгите белую свечу и произнесите трижды: «Пусть вода успокоит мои чувства и принесет гармонию». Выпейте воду медленно, представляя, как она наполняет вас спокойствием. Шаг 13. Планирование и организация. Описание шага. Стрельцы часто теряются в своих широких горизонтах, забывая о деталях. Чтобы добиться успеха, важно развить навык планирования и придерживаться структуры. Число 4, символизирующее стабильность и порядок, станет вашим союзником. Это число связано с земной энергией, которая помогает сосредоточиться на конкретных действиях. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я четко планирую свои действия и легко воплощаю их в жизнь». Визуализация, которую надо применять для этого: закройте глаза и представьте чистый лист бумаги с идеальным расписанием. Смотрите, как каждая задача ложится в отведенное время, не вызывая стресса. Почувствуйте, как это расписание приносит спокойствие и уверенность. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Каждое утро уделяйте 10 минут составлению списка дел. Работайте с дневником или приложениями для планирования. Используйте число 4 или кратные ему, например, 8 или 12, для распределения времени. Специальный ритуал на усиление этого шага. Возьмите желтую свечу, символ ясности, и зажгите ее на восходе. Положите перед собой лист бумаги, на который напишите свои цели. Скажите: «Я ясно вижу свой путь и следую ему с уверенностью». Шаг 14. Принятие стрельцами ответственности. Описание шага. Ответственность – важная часть личного роста. Она позволяет стрельцам укрепить свои позиции, проявляя себя как зрелые личности. Работа с корневой чакрой и заземляющими практиками помогает справляться с этим вызовом. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: «Я беру ответственность за свои решения и действия, укрепляя свою силу». Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя в центре круга из прочных камней, которые символизируют стабильность и поддержку. Почувствуйте, как каждое из ваших решений закладывает еще один камень в этот круг, делая его крепче. Практический совет, как нужно применять этот шаг.
Начните с малого, берите ответственность за один аспект своей жизни, например, финансы или здоровье. Носите с собой камень гематит или обсидиан, они помогают фокусироваться на задачах и нести за них ответственность. Специальный ритуал на усиление этого шага. В новолуние зажгите коричневую свечу, символизирующую заземление и стабильность. Напишите на листке одну важную задачу, за которую вы готовы взять ответственность. Прочтите ее вслух, держа камень гематит в руке, а затем сожгите лист, представляя, как ваш выбор становится частью вашей реальности. Шаг 15. Развитие стрельцами дипломатичности. Описание шага. Тактичность и умение находить общий язык с людьми – это навык, который помогает стрельцам избежать конфликтов и укрепить отношения. Аметист, камень мудрости и спокойствия, поможет вам в этой задаче. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я легко нахожу общий язык с людьми и строю гармоничные отношения. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя стоящим в центре круга, где все участники держатся за руки. Почувствуйте, как энергия мира и взаимопонимания течет через всех, включая вас. Практический совет, как нужно применять этот шаг. В сложных ситуациях старайтесь встать на место другого человека. Используйте энергии чисел 2 и 6, символизирующих гармонию и партнерство, для анализа ситуации. Специальный ритуал на усиление этого шага. На закате зажгите фиолетовую свечу, поставив рядом аметист. Произнесите: «Мудрость и спокойствие ведут меня в диалоге. Я нахожу гармонию». Носите аметист с собой как амулет в период важных переговоров. Шаг 16. Уважение стрельцами деталей. Описание шага. Мелочи – это основы великих дел. Число 6, связанное с совершенством и вниманием к деталям, поможет вам развить эту важную черту. Научитесь замечать нюансы, чтобы становиться более точным и профессиональным в делах. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я вижу важность в каждой детали и уделяю ей должное внимание. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя художником, который тщательно прорисовывает мелкие детали картины. Почувствуйте, как каждая деталь делает ваше произведение полноценным и завершенным. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Проводите вечерний анализ дня, записывайте, что вы могли бы улучшить в своих действиях. Используйте зеленый авантюрин, камень, усиливающий наблюдательность. Специальный ритуал на усиление этого шага. Возьмите зеленую свечу и перед ней положите предмет с мелкими деталями, например, миниатюру или украшение. Зажгите свечу и произнесите: «Я вижу значимость мелочей и уделяю им внимание». Шаг 17. Преодоление стрельцами своей беспечности. Описание шага. Беззаботность может быть прекрасным качеством, но для достижения зрелости нужно научиться осознанно относиться к жизни. Горный хрусталь, усиливающий концентрацию, станет вашим помощником. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я осознанно и серьезно отношусь к своим решениям. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте прозрачный хрустальный шар, который символизирует вашу цель. Смотрите, как свет внутри шара становится ярче, отражая вашу готовность серьезно работать над собой. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Записывайте свои задачи и регулярно проверяйте их выполнение. Медитируйте с горным хрусталем, держа его в руках. Специальный ритуал на усиление этого шага. В новолуние зажгите белую свечу, держа горный хрусталь в руках. Скажите: я очищаю свои мысли и сосредотачиваюсь на важном. Носите хрусталь с собой как талисман. Шаг 18. Устремление стрельцов к гармонии. Описание шага. Гармония достигается через баланс всех стихий – огня, земли, воды и воздуха. Для стрельцов важно научиться соединять свои страсти, ответственность, эмоции и рациональность. Аффирмация, которую нужно использовать в этом случае: я нахожу баланс между всеми аспектами своей жизни. Визуализация, которую надо применять для этого: представьте себя стоящим в центре магического круга, где каждая стихия представлена своей энергией. Огонь согревает, вода успокаивает, земля поддерживает, а воздух вдохновляет. Почувствуйте, как эти энергии соединяются в вас, создавая гармонию. Практический совет, как нужно применять этот шаг. Регулярно выполняйте практики, связанные с каждой стихией. Например,
Гуляйте на природе, земля, медитируйте с водой, зажигайте свечу, огонь или работайте с дыхательными упражнениями, воздух. Специальный ритуал на усиление этого шага. В полнолуние создайте алтарь с символами всех стихий: свеча, камень, чаша с водой, перо. Зажгите свечу и скажите: «Я объединяю стихии внутри себя, становлюсь гармоничным и сильным». Теперь вы знаете все тайны, скрытые за загадочной душой Стрельца. Мы разобрали 23 причины, которые вызывают критику и непонимание у окружающих, и нашли ключи к тому, как обратить каждую из них во благо. А в самом конце вы узнали о 18 практических шагах, способных не только трансформировать слабости Стрельца в его самые мощные качества, но и вывести жизнь этого знака на новый уровень гармонии и успеха. Если вы Стрелец, то помните, ваша сила в вашем огне, но чтобы он согревал, а не обжигал, важно научиться направлять его с мудростью. А если среди ваших близких есть представители этого знака, теперь вы сможете лучше понимать их внутренний мир и помогать раскрывать их лучшие стороны. Подписывайтесь на наш канал «Астрология мудрости», чтобы не пропустить еще больше таких полезных и вдохновляющих разборов. Поставьте лайк, если вам понравился этот ролик, и напишите в комментариях, какая из причин или практик оказалась для вас самой важной. И вот вызов для вас: если это видео наберет 6000 лайков, мы подготовим уникальный выпуск о том, как стрельцам достичь настоящего успеха, следуя законам Вселенной и кармическим принципам. Только представьте, какой путь к высотам ждет вас, если вы будете идти с астрологией как с верным компасом. Смотрите дальше, чтобы вдохновляться и открывать для себя магию планет, знаков и стихий. Ведь астрология – это не просто наука о звездах, это искусство жить осознанно и счастливо. Оставайтесь с нами, продолжение следует.